Всем здорово. Вот наконец-таки настал день, когда я буду менять свой ГРМ на ВАЗ-2114. Запчасти заказывал все на Озоне по отдельности. То есть, получается, я заказал отдельно комплект ГРМ, то есть ролик, ремень, вот, и отдельно помпу. И помпу не простую, а помпа у меня турбо. То есть, получается, она с удлиненными лопастями, в общем, значит, с улучшенной циркуляцией охлаждающей жидкости. Вот. И вот сейчас вот буду ее вскрывать. Вот она посылочка, это с помпой. Мне прям интересно посмотреть, какое качество. Заказывал я ее за 900 рублей. Хотя это очень дешево для помпы. Поэтому будем сейчас смотреть, что там за такие деньги предоставляют. Так, коробочка. Сейчас мы ее вскроем. Да, просто так не вскроешь, конечно. Сейчас я ее вскрою и включусь. Ну все, целлофанчик скрыт. Вот такой вот производитель. Волга Автопром. Made in Russia. Водяной насос. Так, что-то за характеристики. Так, что-то очень странно. На штрих-коде нету ни одной галочки. То есть они не удосужились даже поставить галочку, к какой именно модели относится моя помпа. Но я так понимаю, это там, где турбо написано. Потому что я заказывал именно турбопомпу. Товарная марка, город Тольятти. Ну, типа оригинал, как будто бы. Но когда поставим, время покажет. Сейчас посмотрим вообще на как она изготовлена. А вот галочка стоит, вот турбо. 100% контроль герметичности и шумности на испытательном стенде. Не знаю, стоит ли верить этим словам. Не стоит. Но мы проверим сами, естественно. Качество отечественных запчастей, конечно, оставляет желать лучшего. Ну, смотрите, что. На ощупь я скажу, что она уже достаточно приятная такая. Крыльчатка не пластиковая. Сделанная из какого-то сплава железного. Так. Ну, даже тут фирменные голограммы. Так, что тут у нас? Изготовлен 02.24. Ну, прям свежачок. Даже еще испортиться не успела. Сделано в России. Так, ну так вроде на вид хорошая помпа. Что у нас тут? Сливное отверстие присутствует. Все как положено. А то мало ли вдруг еще сливное отверстие не сделают, и я фиг знает. Тогда это брак 100%. На всех помпах обязательно должно быть сливное отверстие. Ну, это когда что-то с помпой происходит, через нее начинает гнать антифриз. Это вроде как защита. Так. Ну, вот такая вот помпочка. Поставим ее. Что дальше у нас? Прокладочка. Это у нас технический паспорт даже положили. Прям позаботились о покупателях. За достоверную информацию о подделках гарантируется вознаграждение. Ну, это прям дает какое-то успокоение. Вроде как будто я не на подделку нарвался. Ну, я надеюсь на это. Потому что на подделку не похоже. Прокладочка, что у нас тут вся представляет? Ну, кстати, знаете, достаточно такая плотная. Не знаю, что это, паранит или картон. Непонятно, что за материал. Но, по-моему, паранит на ощупь. Потому что недавно менял у сестры на Калине помпу. Вот, покупали самую дешевую. И там вот такая вот прокладочка была, ну, совсем тонкая. Ее просто вот берешь в руки, она вот вся изгибается. А это прям такая плотненькая. То есть я думаю, что она сделана
покачественнее. Хотя и калиновская помпа стоила рублей на 500, на 600 дороже. Ну, покупали в магазине. Ну, может быть, барыги, которые в магазинах продают, накручивают свое. А на зоне такого, может быть, нету. Хотя и на зоне тоже накручивают. Ну, короче, не знаю. Вот. Там покупали помпу фирмы Лузар. Лузаровская помпа. Ну, вроде неплохие, но вот прокладку что-то они там говно положили. Так что вот, вроде как на вид все приятно. Ладно, дальше будем все это дело устанавливать. Так, ну вот приступаем к замене ГРМ. Уже немножко подразобрал, снял крышку ГРМ. Снял пыльник, который защищает шкив и ремень генератора от грязи. Вот сейчас начнем с чего. Ремень генератора я уже снял, ослабил генератор, снял ременчик. Вот он, ремень лежит, менять его не буду. Покупал, кстати, за 200 рублей. Еще даже ни одной трещины на нем нету. Покупал год назад, в прошлом году. Вот. Сейчас, значит, займемся с откручиванием шкива. То есть сюда поставим ключ. Ну, не ключ, а вороток. Вот таким образом. Вот так вот упрем его об привод. И быстренько крутанем стартером. Ну и, соответственно, посмотрим, что будет. Сейчас попробую эту манипуляцию произвести. Временно отключаюсь. Так, ну все, ключ я поставил. Теперь попробую быстро крутануть. Так, для начала отключим катушку. Все отключили, чтобы она не завелась случайно. Ключ от машины где-то забыл. Так, все, ключ найден. Сейчас крутанем движком. Ой, в одного, конечно, это хуево делать. Надо, чтобы кто-то там подпирал. Со скорости снял. Пробую крутить. Так. Так, что-то было. Ключ слетел. Вопрос, открутилось ли? Нихуя не открутилось. Это плохо. Ладно, будем разбираться. Так, ну все. Попросил соседа подержать этот ключ. Вот так вот молотком. Потому что иначе сорвалось. Вот. Вот так вот надо придерживать. И тогда все у вас открутится без проблем. То есть помощник нужен. Так, смотрим. Все, болт откручивается без проблем. Имейте это в виду. То есть таким образом можно открутить, не напрягаясь, этот болт. Все, болт откручен. И еще послужит раза на два. Ну все, приступаем дальше к разбору. Далее мы берем порошковый ключ на 17 и откручиваем ролик натяжителя ремня. Вот. Так, сейчас фокус попробую поймать. Вот, я его зацепил. Так, пошел. Все. Дальше можно рукой открутить. Откручиваем.
Да, вот чем хорош АвтоВАЗ, вы можете все вот эти вот манипуляции, связанные с заменой ремня ГРМ, генератора, сделать самому в гараже. То есть никаких сервисных центров вам не надо. Вы можете все это спокойно делать и сами. Гайка. Шайба должна стоять еще. Сейчас она выскочит. В перчатках неудобно. Нет чувствительности в руках. У меня еще толстые перчатки. Всегда работайте в тонких перчатках. Тряпочная шайба. Так, теперь вытаскиваем ручку. Проверим заодно, насколько он ушатанный. Так, вот он. Ну, кстати, ролик бы еще пожил. Без шумов. То есть вращается прям очень даже хорошо. Ну ладно. Дальше будем смотреть помпу, есть люфт или нету. Значит, ролик еще был живой. Снимаем ремешочек. Старый, замученный жизнью. Сдергиваем со звезды. О, сколько грязи. Сейчас буду все это вычищать. Ну, что я могу сказать? Ремень уже шел под замену. Уже есть трещины на нем. Вот их видно прекрасно. Я его не гнул. Это он сам уже такой-то. Ну, возможно, еще масло по сальникам подтекает. Вот, можно видеть все в грязи. Ну все, сейчас буду вычищать грязь. А, помпу проверить надо точно. Что-то забыл. Помпа. Люфтик по ней. Что-то с какими-то странными звуками она работает. Какой-то скрип есть. А, и небольшой люфт и присутствует. Есть. Его микрофон не услышит, но я чувствую рукой. Так что помпа тоже под замену. Помпа приехала. Не зря полез. Ну все, тогда сейчас сниму помпу, включусь. Ах да, забыл добавить. Чтобы снять помпу, нам нужно будет сейчас снять звезду распредвала. Вот. И далее мы откручиваем кожух, вот этот, по которому мы выставляем метки. Так что все это откручиваем и вытаскиваем помпу. Так, включение. Хотел добавить, еще не забываем, слить антифриз с блока. Болт находится там, вот где у меня ванночка стоит, вот, на блоке самого двигателя. Вот. Откручиваем там на 13. Болтик под конус, сейчас вам покажу. Вот он. Вот такой болтик. Вот мы его выкручиваем и сливаем. Не с радиатора, а с блока, потому что вы будете помпу снимать с мотора, а не с радиатора. Поэтому все сливаем с блока. Если вы сольете с радиатора, то вы сольете не все. Поэтому это учитывайте. Так, в таком вот состоянии помпа. Имеются звуки при вращении штила. Какое-то проскрипывание. Но это уже говорит о том, что есть износ. Не слышно. В общем, помпа на списание. Помпа была, кстати, хорошая, турбо. Такая же, как у меня, только с пластиковой крыльчаткой. А это минус, ее может сорвать. Так, еще учитывайте момент, что когда вы снимаете помпу,
14 очень мало места сбоку, и поэтому все будет упираться в лонжерон. Вот. Поэтому приходится домкратить двигатель, выкручивать шпильку крепления натяжного ролика. И только после этого получается извлечь помпу с щитком. Так что этот момент учитывайте. Все, более-менее почистил вокруг звезды. Тряпочкой, бензинчиком протер. Вот, почистил сами зубья от грязи немного. Но все равно все это облетит. Но большую часть грязи, конечно, я убрал. Здесь грязи делать нечего. Новый ремень испортится. Вот. Ну все, приступаем к установке помпы. Так, ну вот я помазал прокладку литольчиком для того, чтобы она зафиксировалась на своем месте и не крутилась, чтобы проще было болты накрутить. Вот. Ну все, теперь сейчас попробую установить и вам покажу, как это делается. Сразу скажу, гемора много будет, потому что места мало в четырке, а тут еще крыльчатка удлиненная, чувствую, я горе хапну сейчас. Ну ладно. Я буду мучиться, а вы просто посмотрите. Так, ну вот я опять включаюсь на совмещение меток. Вот обратим внимание на распредвал. У распредвала находится вот такая вот меточка. Вот выступ на самой шестеренке. Вы можете наблюдать. Мы его совмещаем параллельно кожуху. То есть это и есть метка распредвала. Дальше идем на метку коленчатого вала. И здесь у нас вот такой вот шарик есть. Вот этот шарик мы должны совместить вот с этой вот риской на блоке. Вот. То есть ВМТ будет у нас совмещено, если все эти метки будут правильно выставлены. Ну что, теперь приступаем к установке ремня и натяжного ролика. Как все поставлю, как натягивать ролик, я вам покажу. Все, пока отключаюсь. Так, не забываем ставить вот эту толстую шайбу перед роликом. Все, сначала мы одеваем эту шайбу. Вот так вот. А потом мы уже одеваем сам ролик. Вот он ролик. И одеваем, ну, чтобы натягивать, естественно, дырками наружу. Чтобы можно было подлезть спецключом и натянуть. Ну вот и все. Ролик одет. Теперь остается одеть ремень. Так, и ремешок устанавливаем так, чтобы вы могли надпись читать. Чтобы она не вверх ногами была вот так вот, а вот именно, ну, как вы книжку читаете, уже вверх ногами читать и не будете, поэтому надписью ставим так же. Ну так, в технических инструкциях написано, поэтому нужно придерживаться этого регламента при установке. Ну все, как поставлю, все покажу, как я натягивал ролик. Ну, точнее, ремень натягивал, а не ролик. Так, один болтик наживлен. Второй, самый сложный. То, что такой кожух придумал, неудобно, ё-моё. Ну ладно, это все можно сделать. Во всяком случае, можно подлезть и что-то сделать. Бывают машины, в которых так просто ничего не сделаешь. Надо разобрать полмашины. Здесь же это все можно обойтись двумя домкратами, дюжиной силой воли и вообще желанием это делать.
Так, все наживил. Все 3 штуки теперь затягиваю. Так, нужна удлиненная головка на 10. Пока сильно затягивать не буду, просто подтяну, чтобы все остальные болты можно было наживить на этом кожухе, а потом уже протянем, когда все будет наживлено. Так вот, самый поганый болт, там удлиненная головка не влезет, приходится брать коротенькую головочку. Так, не получается одеть болтик на кожух. Что-то там не совместилось. Блин, это плохо. Так я помпу слишком сильно затянул. Поэтому будем ослаблять, и нам надо, чтобы этот кожух шевелился. О. Так, болтик наживлен. Теперь гаечку вот в это место. Верхнее крепление кожуха. В принципе, поменять ГРМ может любой человек, у которого хотя бы есть небольшой опыт ремонта автомобиля. У меня опыт такой, так себе, но желания много, поэтому я лезу и пытаюсь что-то делать. Поэтому и вам советую свои автомобили обслуживать самому. При этом вы можете очень много сэкономить денег. Но если вы, к сожалению, плохо орудуете ключами, поэтому не стоит лезть, а лучше довериться специалистам в сервисе, которые вам за деньги все сделают. И не придется вам потом после ваших косяков исправлять. Вы представляете, что-то натворите, тут что-то порвет, что-то сломает. Это же потом сколько лишних работ мастеру, который за вас будет все переделывать. Поэтому лучше тогда обращайтесь в сервис. Но если вы в своих силах уверены, то смело лезьте и делайте то, что вы умеете делать.
Так, ладно, я включусь, когда буду выставлять метки. Так, ну все, произведена установка ремня ролика натяжного. Натяжение сделал как положено. То есть мы берем ремень и пытаемся его согнуть. Самая длинная его часть, которая. То есть он должен на 90 градусов разворачиваться. То есть так оно и есть. То есть перенатяга нету. Все, осталось, получается, только поставить кружок. Вот, и имейте в виду, что здесь вкручивается болт, и смотрите, чтобы он не был длинный, потому что бывает такое, что закручивают длинный болт, и он может зацепиться за ремень и порвать его. Поэтому это учитывайте. Длинные болты сюда не закручивайте, здесь должны быть коротенькие, либо какие-нибудь гаечки, либо шайбочки проставляйте. Вот, и тогда все у вас будет хорошо. Ну все, работа по замене помпы и ремня закончена. Давайте, до новых встреч, до новых роликов. Всем пока.